Всем привет! Автомобиль Kia Ranger. Такая же система на Mitsubishi Fuso. Эти Исудзики форварды. Значит, передняя рессора, вот задняя часть сельгала, где стоит. На перекатах автомобиля стук. Проблема вот такая. Вот этот зазор шайбы либо съедает, ну либо изначально там вот видно тонкая стоит, подъедает шайбы, либо не ставят, бывает, шайбы. То есть вариантов несколько. Начинает ход смещение вот такое на перекатах, именно когда машина играет на кочках, вправо-влево качается, происходит стук. То есть надо снять, сюда шайбу побольше подложить и все, и поставить. Ну либо еще вариант есть, вот здесь шайбу по размеру пальца, по толщине, не по толщине резьбы пальца, а по толщине пальца шайбу поставить и зажать это все дело. То есть две шайбы ставятся, одна по толщине пальца, чтобы сельгу сжала и шайба нашла на палец, а вторая шайбочка, вот чтобы гайка прижала ту шайбу. Ну, гровер можно. Так что, может, кому пригодится это.